Усім глядачам та друзям програми Твоє життя наші щирі вітання. Скажіть, чи може людина бути сиротою при живих батьках? Відповідь так. Існує багато причин з цього приводу, і таке поняття, як соціальне сирітство, на сьогодні дуже розповсюджене. Однак ми зібралися не для того, щоб когось засуджувати. Давайте зазирнемо у свої душі і подивимося, чи достатньо там батьківських, а чи синівських почуттів, і що ми можемо зробити, щоб не бути сиротами стосовно Бога. Діти не вибирають собі батьків, і не від них залежить, як пройде їхнє дитинство. Але згодом у більш дорослому віці ми можемо раз і назавжди вирішити для себе, чи стане Бог нашим небесним батьком. Як відреагував на це герой наступної рубрики Олег Смірнов, ми дізнаємося із наступного сюжету. Ніхто так не цінить материнське тепло, як ті, хто його позбавлені назавжди. Діти, від яких відмовляються ще в пологовому будинку. Все життя носять у своїх серцях білі розлуки. Спочатку вони гукають маму безперервним криком немовляти. Потім тягнуть рученята до людей у білих халатах, але так і не отримавши любові й тепла від найріднішої людини, матері, врешті-решт, заспокоюються, прийнявши на свої душі пекуче тавро сирота. Мама родила мене в, Константиновці, в місті, городі, вдома ребенка. Родила меня через несколько дней, пришла забирать меня в роддома, увидела меня в пеленках инвалида, лежащего, не, не дышал, руки были, ну инвалид коллега не дышал, в синих фикции болезнь такая это была. Так она не покинула меня в роддом, подкинула в роддом. В дом ребенка был в Донецке, Посліденська мене, твізлі, дитячий діскіддом. Далі біографія Олега писатиметься як не в одному дитячому притулку, то в іншому. І все це буде в переміжку із болем з одного боку душевним, з іншого фізичним. Олег знав, що він народився не таким, як усі. Про це йому постійно нагадували однолітки, а згодом і численні рубці від кількох операцій. Хотелось тепла, ласки хотелось, любви хотелось. В детском доме надо мной издевались. У меня было по шесть пальцев на руках, на ногах, издевались. У нас в детском доме было, вот в моей группе было, ряд мальчиков было в спальне и ряд девочек было в спальне. И кто-то шкоду делал, постоянно меня обвиняли. Я был в группе, был самый высокий был, самый слабенький был. Образливі слова щодня сипались на голову Олега. Рідко хто називав його по імені. Зазвичай хлопчик відгукувався на прізвиська. Кожен мешканець інтернату вважав справою честі принизити слабшого. У мене була в групі, була безпітальниця була зла, нехороша була. Коли в один вечір убіжав з дитського дому, вечором, сказав дітям. Там ну, по имени, по отчеству вас воспитательница уже зовет. А сам бей, бежать куда глаза глядят. В ТИК детского дома меня привезла милиция. Какие-то дали конфеты дали. Привезла меня милиция в детский дом вечером. Дежурная меня отлупила. На следующий день меня та же злая воспитательница отлупила. Таким чином Олег зрозумів, що втікати йому нікуди. Довелося зібрати в кулак усю силу волі і терпіти. По всякому він намагався загартувати свій характер, аби тільки протриматися ще один день. У тому класі помню один хлопець старший класник бутовку привез мене привели, на як, забирали в вихідні дні. Збирали безписательця з, з старшими класниками. нас детей забирали. И два дня они с нами были, дети, их не воспитательница. И этот хлопец с его класса, воспитательница его, нас было 4, 8 было хлопчик, 8 было 4 мальчика, 4 девочки, сирот было 8. В классе было 17 человек было. Тех домашних родителей забирали. нас сирот не забирали. Мы были полностью были там на выходных днях. И хлопец старший зашел, Почали мене бити, бити бутовки ногами і кулаками. Страждав Олег не тільки від стусанів, а й від недоїдання. Діти в інтернаті і за шматок хліба могли стати ворогами. Тут, як у дикій природі, все діставалося найсильнішому. Ті совєтські времена давали все потроху, що не наїдалося. Прийшло з дитського дому мені допомагати на кухні і підрабатували я нянечкам допомагав. що хотілося кушати відбирали все остального. дети діти відбирали. Мене. По закінченню навчального року всі діти з інтернату роз'їжджалися на відпочинок, чи то в піонерські табори, чи в санаторії, чи до родичів. А Олег кілька років поспіль літні канікули проводив у лікарні. Тут на нього чекала нова порція випробувань. Третя операція була у мене в шістої на шестой клас Мені М'я 14 років. була На ногах делали еще две операции. На одной сделали на операцию, потом через месяц меня врач увидел, что я на костыляю, бегом, бегом на костыля, сказал, Олег, следующая у тебя операция завтра будет, на второй ноге. Ну, ко мне приезжали там друзья, уже сообщил. После второй операции были страшные, были боли. Перевязки были очень болючие. Были. Нічого не давали, не бездвалювачів, нічого давали. Сказали, а телехатвірнісь. Якщо будеш смотреть, больні будет. Пройшли роки, рани загоїлись, боліло лише серце. Олег подрослішав і перейшов на самозабезпечення. А сироті, як то кажуть, куди не підеш, вітер в очі віє, задержувані зарплату, задержували пенсію інвалідності. 15-20% дадут на месяц и живи как хочешь. пенсии задерживали. Мне приходилось день, подрабатывал я. На базаре торговал я, газетами торговал я. На базаре там, подрабатывал, убирал базар, дворникам помогал. Потом ночью дежурил, охранял я сутки через двое. Скажем, бывал на шахте угольно работал, процентами, процентами давали зарплату. И бывало, что буханка хлеба и водичка. Купив я чорний хліб кирпичів і економив я. Бувало, що засушував, то що не було зашукувати хліб. Із часом Олег змирився з долею сироти, та його ніколи не полишало бажання розшукати своїх рідних. Спочатку він знайшов адресу батька. Та коли завітав у дім Мачухи, та почала лаятися і вигнала його геть. Як виявилося, батько Олега помер, а його рідний брат навіть не хотів познайомитися із ним. Хотілось любви, ласки хотілося. Аб ще не хотів. Хотів отце, знати, его знать. У його -то, У нього теж була по шесть пальців. Ні ну, діяли операцію, повністю делали. Його батьки не бросили його, виходить. Діти, бабушка. Після однієї невдалої спроби породичатися Олег перейшов до іншої. Тепер він вирушив на пошуки матері. Хлопець ладний був пробачити все. чтобы только Ненька пустила его на порог. Едували в электричке, до Красноармейска, но знаешь, первый раз, аж сердце от до матери по адресу, у меня, адреса все у меня были. Подхожу до того адресу, нашел тут адрес, хату нашел, смотрю, стоит бабушка и женщина какая И женщина стоит с велосипедом, рядом велосипед. Я говорю, здравствуйте, здравствуйте. А бабушка сразу узнала, о, внучок Юрий. Як по тебе скучали, ну і далі подробнее. Потім мене завели во двор. Бабушка почала обвинять маму. Мама починала обвинять бабушку. Хто вінвав, то не вина, ну, коли мене бросили в роддоме. Як не намагався Олег заробити собі авторитет, але стосунки з матір'ю не переросли в родині. А один раз, коли я вчився в училищі, я з однією бабушкою торгувала семечками. она была христианкой, наша вера христианкой. И у нее был в гостях, а как-то раз у нее был на собрании, понравилось мне на разбор слова, потом один раз был в собрании в воскресенье. А мне тут друзья там верующие предлагали, ну, видел, что тепло, уют был. Меня приютили как родного сына в церкви, в церкви там христианкой, да. И как только хлопец познакомился с христианами, Коли почав читати Біблію, зрозумів, що він не сирота. Тепер у нього є батько, справжній, небесний. Він ніколи не зрадить, не залишить, завжди потішить і покаже вихід. Я слава Богу, не сирота, тому що коли покаявся, я вже хотів всіх покажу. Мені були як всі родні були в церкві. І Всіх я хотів обнімати, ну як, як би так по, по детськи як, як сина і дочка хотіли приймати, принимать. І до сьогоднішнього дня да Бог за мене заботиться. Я благодарен Господу. Тепер в Олега є багато братів і сестер. Йому ніхто не вказує на його вади, навпаки, намагаються зрозуміти і підтримати. Хлопець не тільки сам собі заробляє на життя, але завжди спішить туди, де потрібна поміч, підтримка і братська рука. Я благодарен Господу за все. За мною милості, за що Бог мене хранить і оберігає. Що я руку Божу, просто дітьом не все це, і в дійсвічу ні не розуміло. Ну та в наскільки важким є життя сироти, може найкраще розказати той, хто сам зазнав такої долі. У християнстві існує поняття, що люди без Бога сироти. Та через віру в Ісуса Христа Небесний Батько бажає усиновити кожного з нас. Про те, як стати синами та дочками Божими, ми сьогодні будемо з'ясовувати разом із гостем нашої програми Юрієм Маняком. Вітаємо вас! Привітаю вас, уважаємі телезрителі. Рад бути на цій програмі і ділитися своїм небольшим опитом і любов'ю отця, до мене, як його сину, Юрію. Скажіть, яким чином людина може наблизитися до Бога так, щоб сміливо його називати? Отчемий, або ж отче наш. Но прежде всего для того, чтобы приблизиться к Богу, нужно понимать то, что мы от Него далеки. И разделяет человека с Богом, это знают все те, которые читают Божье Слово, это грех. Человек когда-то Адам в первую очередь согрешил, и после него все поколение человеческое, это люди, отделенные от Бога грехом. И Бог, как Отец, в любви своей к людям, проявил первую свою заботу к ним и отдал за человечество своего сына и сказал, я сделал все для того, чтобы ты был моим сыном. Если ты хочешь быть ним, то я предлагаю тебе свою отцовскую любовь через веру в моего сына, Иисуса Христа, который пролил за тебя кровь, который умер за тебя. Я даю тебе право быть моим сыном. Если ты в это веришь, если ты этого хочешь, ты можешь это принять через покаяние осознание своей греховности и обращение ко мне как к отцу я прощаю тебя и делаю тебя своим сыном так учит Божье слово скажите а чем характерны впечатления такого небесного усыновления в первую очередь когда человек получает усыновление отца он вместе с этим получает ну, вдобавок все остальное то есть когда мой Бог это э, мой отец это Бог то я получаю и прощение и любовь, и заботу, и опеку, и все остальное, ну, все то, что приходит с Отцом Небесным, это в мое сердце вливается любовью, заботой, переживанием моего Отца ко мне. Потому вот эти чувства человек всегда чувствует радость, любовь, заботу Отца лично к человеку. Мы знаем, что вы знакомы с Олегом Смирновым, героем нашей предыдущей рубрики. Скажите, ласка, удалось вдалося ему в коле христиана найти настоящую дружную семью? Да, мы с Олегом знакомы. Года два назад я его в первый раз увидел в христианском лагере. Мы вместе проводили такой лагерь для детей разного возраста. И там я в первый, первый раз его увидел. И думаю, что он получил вот эту семейную атмосферу именно среди людей, которые абсолютно ему не родные, не знакомые. Но он ее получил, потому что это люди, которые усовлен, усынов, усыновлены Богом, Отцом. И он именно там пережил это, потому что эти люди приняли его как своего, любовью, заботою, переживанием, пониманием, хотя... Ну, когда человек далекий тебе, особенно проявляет свои какие-то чувства к нему, ну, здрасте и до свидания. Но его полюбили только потому, что эти люди тоже когда-то были приняты Богом. И они знают эти чувства, и их проявили коллегу. Поэтому я думаю, он именно в христианстве нашел вот эту родственное отношение, с семью среди верующих людей, которых, которые мы называем друг друга братья и сестры. Юрий, а в чем Бог до нас проявляет свою батьковскую опеку? я могу сказать два слова о себе, потому что я ее пережил лично на своем опыте в том, что когда мне было 9 лет, у меня умер отец. И вот для меня, как для того, который потерял отца в детстве, отцовская забота имела большую роль, потому что мои друзья по большей мере имели родителей, полную семью, то есть и отца, и мать, и я им так, ну, можно сказать, в легкой мере завидовал, потому что когда их кто-то мог обидеть, всегда они говорили, я расскажу папе, он за меня постоит, все, и он в слезах бежит домой и знает, что там будет тот, который за него обязательно постоит. И я знал, что у меня такого не будет, потому что мне некому побежать, некому пожалеться, некому поплакаться, хотя меня в детстве мало обижали, но вот само это чувство, что за меня не будет, кому заступиться, в случае, если меня обидят. И Бог Отец мне заменил Отца Земного. Небесный Отец заменил Отца земного, потому что вот эти чувства, которые я переживал, что мне некому за меня заступиться, я вставал на колени и говорил моему Богу, Небесному Отцу, и говорил, что помоги мне. Я хочу чувствовать твою заботу, я хочу переживать, и я это чувствовал. Я переживал, когда Бог ну, негласно, без слов говорил мне, я за тебя позабочусь, я тебе помогу, я устрою твою жизнь, я буду для тебя отцом. И так было. В моей жизни это случилось, когда Бог Отец Небесный проявил ко мне любовь и не один раз. То есть я не раз чувствовал прощение Божье, радость после этого прощения, любовь, заботу. Это те чувства, которые человек переживает после усыновления Небесным Отцом. Так, а если Господь ⁇ батьку ⁇ то мы, как дети, как должны ставиться до Него? В первую очередь, как хороший и послушный сын, это уважение, это почтение, тем более к небесному Отцу, это искренность, когда я знаю, что у Бога есть своя воля, как у любого Отца земного есть Его воля, есть Его правила, есть Его желание по поводу воспитания своего сына. Точно так же у Небесного Отца, у Него есть свои правила, которые Он хочет для меня на благо. Я думаю, что для меня это может быть плохо, это неправильно, это нехорошо, я могу обижаться, но тем не менее, все, что делает Бог в моей жизни, как Бог-Отец, я это принимаю как заботу ко мне. Даже если, возможно, мне не нравится, я говорю, Господь, я уважаю Тебя, я почитаю Твое мнение, я почитаю Твою волю и хочу быть послушным для Тебя сыном. Потому это ну для нас всех обязанность или правило хорошего сына по отношению к отцу своему Юрий еще такая такое запитание какие же обидницы Божьи что до своих детей можно э, говорить по поводу обещаний здесь на земле но они не в, у всех случаются то есть не всегда Бог э, покажет свою заботу в материальном плане то есть не всегда человек будет, который установлен Богом, богатым здесь на Земле, иметь все, что только он захочет, потому что у него Бог Отец, Небесный Отец. Но самое основное, что Бог желает и хочет дать людям, он это пообещал, это небо. То есть после жизни здесь на Земле, какой бы она ни была, богатой, средней или, возможно, не сильно... В достатке человек прожил. Тем не менее, Бог такому человеку обещает небо, где вот там уже будет все по Божьей воле, по его желаниям, по его правилам. Именно это Бог обещает своим детям, что после этой жизни на земле мы имеем вечную жизнь с Богом. И это самое основное и сильное желание Божье к нам. И обещание это вечная жизнь и небеса. Юрію, за час свого християнського життя скажіть, поділіться, як ви будуєте свої синівсько-отцівські стосунки із Богом? Саме основне, це е, общение з Богом строїться через читання Божого Слова, то Біблію, і через молитву. Я так і делаю. Когда я хочу узнать Божью волю, хотя я знаю її. Но вспомните ее, я читаю Божье Слово. Через Библию Бог говорит ко мне, обращается и очень часто по-новому, по-другому, -по когда я читаю Божье Слово, когда я хочу излить свое переживание, свои слезы, возможно, свою благодарность Богу. Я встаю на колени и говорю, Господь, ты мой отец, я благодарен Тебе, я славлю Тебя. Через общение с Богом это самое основное общение. С Богом я строю свои отношения с моим отцом через чтение Божьего Слова и через молитву. И ну, у Бога, как у отца, есть его воля, которую мы должны исполнять, как хорошие и послушные сыновья. Поэтому отношения с отцом строятся через общение с ним, через молитву, Божье Слово и исполнение его воли. И вот так уже на завершение нашей программы традиционно ваше пожелание всем глядачам в контексте данной темы в конце этой передачи я хотел бы пожелать всем зрителям того, чтобы Бог в вашей жизни был Богом Отцом. И для этого мы уже несколько этого касались. Если человек хочет называться Божьим Сыном или Божьей Дочерью, он имеет на это право через веру в Иисуса Христа, через Его жертву. Потому если вы хотите быть Божьими детьми, Бог в этом заинтересован. Для этого необходима ваша вера. Ваше признание своей греховности, осознание этого, и Бог воспринимает свою семью, называет вас сыном или дочерью, и вы имеете право на Божью заботу, любовь, на Божье переживание и помощь в нашей жизни здесь, на Земле. Да поможет нам в этом Бог. Шла печаль в душе Созрели алые букеты Из цветов Господних слов Но жаль, не так все просто В жизни нашей, вот печаль Куда же вдруг умчало счастье, но ну, не так Оно с тобой навек осталось навсегда В любви Христа Живи с надеждой в день чудесный Жизнь пройдет, как миг один Придет, придет минута избавления В небеса открыта дверь Поверь, хоть и нет в душе на все хорошо Жить правдой, истиной, и светом Иди вперед И в этом наше счастье в Боге навсегда В любви Жить правдой, истиной и светом иди вперед, И в этом наше счастье в Боге навсегда, В любви. Отже, чи зробимо ми перший крок на зустріч небесному батьку залежить тільки від нас. Якщо ж хочеш ходити стежками віри, вставай і йди. Бог завжди підтримає, зрозуміє, проведе через усі труднощі і введе в небесний дім. Бажаємо кожному із вас бути слухняними, синами і дочками нашого небесного батька. Наша зустріч за тиждень. До побачення!